Для милой, дорогой Твери мы в год грядущий пожелаем цвести, ведь что ни говори, мы в ней живем и отдыхаем. Желаем, чтобы Новый год принес лишь радостные вести, ведь знает каждый наперед, что мир на свете выше чести. И чтоб тепло, вода и свет отныне в каждом доме было, а звона золотых монет в наших бюджетах не убыло. И чистых ровненьких дорог, чтоб малышам ходить умело, красивых скверов и садов для отдыха и пользы дела. Ну а в садах побольше мест, чтоб деткам радостно и дружно расти, учиться и мечтать, ведь малышам так это нужно. И пусть в 16-м году в Твери для каждого найдется немного света, доброты, и сказка чудом обернется.